Как вас зовут и сколько вам лет? Артем, 30 лет. Делали в своей жизни хоть раз ремонт? Нет. Как вы одним словом бы описали ремонт? Заморочка. Пробуйте угадать, сколько будет стоить вот такой дизайн-проект под ключ, если реализовывать с мебелью, с техникой под ключ. 100 квадратов. Наверное, 1 700 000, 1 800 000. И это неправильный ответ. На сегодняшний день стоимость от 6 миллионов и выше, в зависимости от мебели. Как считаете, обоснованно и как относитесь к сегодняшним ценам? Обоснованно, да, очень красиво. Если вам на сегодняшний день предстоит снова делать ремонт, обратитесь к дизайнеру. Конечно.